Стоп банет кабанетом, гости нас тоже не жду, верну бы назад это лето, когда каждый поверил мечту. Хотели лететь на красвета, но встретили там темноту. Вернуть бы назад это лето, когда каждый верил мечту. Я после школы был полон иллюзий, думал, найду работу, отучившись в узе. На деле не ел по неделе Был рад бы дед, я жил как в союзе Нет понятия остаток зарплаты Осадок влетает, он будто крылатый с годами врастает досада Вернуть бы, исправить, все сделать как надо Иначе вверх моей кулинарии Будет также разогрев картофеля фри И больший успех, чем не стать толще всех Да, ждет меня вряд ли в помине Годы это минное поле И я уже на мине, минимум движения Сделали таким и дал бы совет То, как стать другим Но вместо ответа лишь гудки на линии Доступа нет yeah. Тоже не жду, Верну бы назад это лето, как на каждый поверил мечту Хотели лететь на красвета, но встретили там темноту, Верну бы назад это лето мечту Мне не хватает теплоты и заботы дома Там было все бесплатно и все свободно Там нет обязанностей и нет проблем Но как ни крути, настало время перемен Теперь беру от жизни все точнее, что возможно Дональду Трампу и Гейтсу понять нас будет сложно Спасибо школе, я уже готов к жизненной месте И без проблем готовлю фри-салаты и бигтести Мы продолжаем выживать сидим на многоэтажек И что подумают другие, нам совсем не важно Самостоятельная жизнь очень тонкая Процесс. У тебя ничего нет, либо все есть Будут проблемы с деньгами, ограблю а банка Может, сделаю грудь и улечу в Таиланд И наплевать, кто уже делал так до меня Жизнь прикольная штука, хоть и всего одна Доступа нет к абонентам. Гости нас тоже не ждут Верну бы назад это лето Как-то каждый поверил мечту Хотели лететь на кроссфетах но встретили там темноту Вернуть бы назад это лето Когда каждый поверил в мечту Служба доставки пиццы Food Band предоставлена для съемок пиццу Кстати, у них еще есть роллы, воки и Что это? Пицца! Ах! Ну да, логично, это же доставка пиццы. Ах да, при заказе на сумму более 1000 рублей Вводите наш промокод ZMH66 на сайте и получите бесплатную, бесплатную FD пиццу пепперони. Кстати, мы с ребятами решили запустить конкурс, условия которого, ну, очень простые. Вам всего-то нужно репостнуть этот клип ВКонтакте или же сделать какое-то креативное фото с пиццей FoodBand и выложить его в Инстаграм, отметив при этом нас. Главным призом в конкурсе репостов является новенький iPhone, А человек, сделавший самое креативное фото с пиццей и отметивший нас в Инстаграме, получит личную доставку на дом и ужин с нами. И это не считая остальных призов, вроде сигн, видео, сигн, росписи на стенах, ну и всего такого. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал Ванчо, на мой канал, на канал Паши Королева. Ставьте лайк, пишите комментарии, репостите клип, репостите, если хотите iPhone. Не такой поношенный, как у меня, а нормальный iPhone. Когда даже не стыдно к телочкам подойти. И заказывайте пиццу, ведь она идеально вкусная.